Здравствуйте, дорогие друзья! Любители и почитатели нашей уютной, домашней и теплой телепередачи «Встречи у камина». И здравствуйте, уважаемая Марина Владимировна. Да, добрый день. Вот Марина Владимировна, я то прямо должна зачитать. Психолог и психотерапевт, эксперт по работе с эмоциями, автор и ведущая фестиваля трансформационных игр «Метаморфозы». Да. Ну, а недавно мы с вами, дорогие телезрители, посмотрели телепередачу, где у нас Марина Владимировна рассказала о той огромной волонтерской работе, которая была ими организована и по спасению людей на лодках и животных вот, в городе. Ну что ж, сегодня мы говорим о другом, немножко продолжая волнующую для нас тему. Мы говорим с вами всегда в телепередаче, заканчиваем такими словами: живите так, чтобы в глазах была жизнь, в сердце любовь, на душе покой, а за спиной крылья. Правильно? И люди страшно радуются такому пожеланию. Но из всего, что я здесь назвала, в глазах жизнь, в сердце любовь, за спиной крылья, все это есть у нас. Но нет самого главного. Нет покоя в наших душах. И, конечно, в связи с этим, это касается каждого человека. В связи с этим, в ситуации, которую мы с вами пережили, дорогие земляки, арчане, стрессовая ситуация, она продолжается. Она уходит глубоко в нас. Появляются обиды, волнения начинаются у людей, тревоги. И та беда, которая обрушилась, вроде бедой прошла, но встала огромным комом и в горле, и в жизни, и в судьбе. Как начинать жизнь сначала? Особенно очень много людям, пострадавшим капитально, да, оставшимся без жилья и без того, что у них в жизни было. Вот, теряется все. И стрессовые ситуации мы едины вот в этом находимся. И те, кто им сопереживает, и те, кто это. Поэтому первый вопрос такой: что такое вот этот стресс? Как с ним жить в настоящее время? Как с ним бороться? И может быть, и вообще не бороться. Ну, вообще, что это такое? Давайте, по порядку начнем. Действительно, на самом деле, стресс – это состояние, и это реакция нашего организма, нормальная реакция на ненормальную ситуацию. То есть, почему она становится ненормальной? Да? Потому что мы никогда не проходили такое, да, у нас не бывает наводнения, что называется, каждый год или каждый день, да, оно бывает экстренно, случилось и потом нет, да, то есть мы живем спокойно, да, не подозревая ни о чем, и вдруг такое случается. И вот это как раз, когда организм или восприятие человека не знает, да, как правильно реагировать на это, да, и он впадает как раз-таки в зависимости от своей реакции в одно из. Вот я сейчас как раз хочу об этом подробнее рассказать, потому что есть, так скажем, коротко, да, 3 вида реакции на стресс. Это зависит от внутренних качеств человека, потому что некоторые люди борцы, другие беглецы, и третьи беспомощные. И вот все на букву «Б». И все получилось тогда. Почему? Потому что на самом деле, когда случается ситуация, некоторые борются, собрались. Им нужен результат, то есть случилось, значит, нужно что-то сделать, да. И вот как раз вот волонтеры, это большей частью были как раз те самые борцы, которые собрались, это тоже стресс, но они собрались и пошли что-то делать, вершить, действовать, исполнять. А есть те, которые беглецы. Как реагируют беглецы? Они как раз убегают, то есть им становится страшно, они собирают свой чемоданчик, да, или даже иногда и без чемоданчика, и просто уходят из этой ситуации, улетают с этого места, уезжают, да, и такие тоже были, и их тоже нужно понимать, то есть это норма, потому что есть инстинкт самосохранения, да, и
их структура реагирует именно так. А есть еще третье, которые реагируют на это беспомощностью, то есть они застыли, они замерли. Я себя отношу к борцам. Ну, прекрасно, вы относитесь себя к борцам, и это прекрасно. Но что здесь, чем чревато, да, все это? То есть на самом деле стресс вообще нам необходим. Если не будет стресса, не будет прогресса. Потому что стресс бывает и положительным, и отрицательным. И, конечно же, положительные стрессы нас ведут, наоборот, к свершениям. Да? Допустим, та же самая свадьба или там любовь – это все тоже стресс. Но единственное, что он со знаком плюс, да, и организм начинает раскрываться, но это тоже стресс. И он тоже ведет, да, к чему-то. А есть отрицательный стресс, да, то есть вот когда какая-то вот катастрофа случилась, да, или там уход близкого человека, то есть и тело сжалось, да, то есть есть реакция, да, человек впадает в какое-то не то состояние. И вот как раз как вы можете понять, что с вами случился стресс и у вас затяжная ситуация, это как раз понять на сегодняшний день, как вы себя чувствуете, потому что стресс на самом деле он не, вот именно отрицательный стресс, да, он имеет свойство накапливаться и выходить, потому что выход должен быть обязательно. Выход всегда будет либо через состояние, состояние какое? То есть человек как его может отследить? Конечно же, если борец там, или беглец, или беспомощный, у них по-разному будет проявляться реакция выхода на стресс. И поэтому в зависимости от того, кто вы, да, будет вот, выход какой. У борца, допустим, может быть агрессия, недовольство, то есть какой-то крик, да, то есть, потому что он же в действии, то есть у него кортизол там зашкаливает. Беглец, он будет, какие у него последствия могут быть, да? У него нарушится сон, он будет депрессивен, он будет не знать, что ему делать, у него может даже быть чувство вины, то есть начинается уже эмоциональное проживание, да, этого стресса. А у того беспомощного, да, у него позиция даже такого, как ребенка, да, беспомощного. То есть он может просто впасть в апатию, в фрустрацию, да, в прокрастинацию, то есть просто сидеть и бездействовать, и ничего не хотеть делать. То есть ему говоришь, ну давай там вот подыши там, он говорит, я не могу, или я не хочу. Ну, то есть вот такая крайность. И поэтому здесь вот в зависимости, да, от реакции нужно посмотреть, какой вы сегодня, что вы сегодня, нарушен ли ваш сон, как вы просыпаетесь утром, есть ли у вас усталость уже с утра, есть ли у вас желание что-то делать в жизни, да, действовать. То есть вот все эти моменты нужно отслеживать. Если что-то есть, то, что нарушает ваш обычный ритм жизни, да, то есть, ну, условно говоря, если вы всегда там в выходные, вы там ходили в парк, отдыхали, или там звонили, созванивались, или ехали, то в этот момент, да, вот вам не хочется это делать. То есть у вас уже нарушен ритм вашей жизни, значит, у вас уже есть этот самый стресс. И что бы я рекомендовала? Первое, конечно же, наша природа, да, как наше создание, да, оно уже предусмотрело все эти факты. И первое, что нужно, это, конечно же, восстановить сон. Первое условие – это всегда сон, то есть это святое, да. Второе, как вы можете себя облегчить, да, вот это состояние, если вы понимаете, что вы не на своем месте, вам что-то некомфортно, вы можете, первое, это, конечно же, дыхание. Дыхание, то есть когда вы, потому что вот стресс это такой глубокий вдох и нет выдоха, ну такая есть метафора, да, то есть человек как бы вдохнул, а выдох, да, потому что в ситуации, да, и вот как раз всегда человек, когда в стрессе, у него всегда нарушается дыхание. И даже у борца, то есть у него учащенное дыхание всегда, да, пульс, он в действии, да, и поэтому психосоматика у борцов – это всегда сердечно-сосудистые заболевания. То есть если вы не справились с стрессом, то реагирует тело уже болезнью. А болезнь – это сердечно-сосудистый, вот из этого. И даже инсульт. Да,
Да, это сердечное, да. Если это у беглеца, да, у беглеца, то у него реакция, то есть у него долгий, так сказать, выдох, да, то есть он вообще не дышит, то есть он вообще в непонятном состоянии, потому что ему надо бежать, то у него как раз психосоматика сказывается на желудочно-кишечном тракте. То есть это вот выход такой у тела. А если это беспомощность, да, как у ребенка, то есть он вообще ничего не понимает, он хаотично дышит, он вообще не знает, что он делает, да, то как раз здесь и выходит психосоматика в заболевание эндокринной системы. Поэтому правду говорят, что все заболевания это от нервов. Да. И вот психосоматика на сегодняшний день такая наука, да, молодая, но она как раз объясняет все эти вещи, откуда что появляется. Но первоисточник это всегда стресс, то есть это наша ненормальная реакция организма, да, на нормальную какую-то вот ситуацию, да. Поэтому дыхание, вот первое, что могу порекомендовать, это называется такой 8 вдохов, потому что организм, то есть он не дышит, да, то есть он застыл, либо и вот дыхание, то есть важно делать его через нос. 8 вдохов таких медленных и долгий, спокойный выдох. Я к тому говорю, что вот это дыхание, да, когда вы понимаете, что у вас что-то нарушено, вы не можете адекватно оценить ситуацию, вы не можете принять решение. Даже скачок давления, да? Абсолютно верно. Подъем пульса, дыхание помогает. Организм вам показывает. Он вам кричит: у меня тревога, у меня здесь нарушено, я не могу адаптироваться. Почему? Потому что вы не можете прожить то, что случилось. И мы сейчас говорим о психологическом стрессе. Вот, поэтому, когда вот это случилось, да, важно дыханием помочь. Можно такое дыхание, но главное, что оно через нос и выдох через рот. То есть вот 8 раз сильно вдохнуть? Нет, да? Вот до какого момента можете потом выдох. То есть сначала вам даже будет не хватать. И медленный выдох через рот. Да. И, да, и вот опять это даже несколько циклов у вас уже улучшится. Но нужно еще понимать, да, не все могут даже дышать, потому что бывает острый стресс. То можно человеку просто вот показывать палец. То есть есть такое движение, называется 8. Начинаем с левого. То есть это работа уже с мозгом. Да, я не буду называть умные названия. Вот. И важно вот просто, чтобы человек следил за этим пальцем, и вы рисуете ему вот эту 8 бесконечности. Когда вы это проделаете, но вы следите за пальцем, да, то есть вот это движение, оно стабилизирует ваши полушария, и вы прям сразу у людей, когда вот они, и вот до первого выдоха, вот как человек выдохнул. То есть дышишь и рисуешь 8. И да, водишь глазами, да, то есть, начинай только с левого обязательно, да, и вот когда человек выдохнул, все, значит, уже мозг входит в стадию покоя. Мозг успокаивается. Успокаивает, то есть, да, вот первое сон. Формула вечности. Вот да, только не вертикально, а горизонтально, то есть вот она горизонтально 8, да. Это очень хорошее, легкое, простое упражнение, которое помогает вот как раз стабилизироваться. Ну и плюс ко всему, опять же, природа все предусмотрела, то есть нужны ритмичные движения, то есть если как тело, просто включите какую-то музыку вашу, которую до этого события вам нравилась, очень она вам заводила вас, да, вам было комфортно. Включите эту музыку и просто начните двигаться. Если не можете двигаться, просто простучите свое тело. То есть просто прохлапывание, простукивание это называется. Но чаще всего у нас страдает при стрессе спина, шея. Поэтому попросите, чтобы вас кто-то сзади простучал вам вашу спинку. Прям вот хорошо. И расслабил получится. Да, просто потому что мышцы напряжены, они находятся все в тонусе. И когда вы начинаете это простукивать, просто вот до тех пор, пока вот человек не скажет вам хватит. Потому что когда человек уже выдохнет, тогда это говорит о том, что все тело входит в состояние нормы, да. И затем, конечно, это не значит, что вы один раз простучали там и все, или там один раз подышали и все, нет. То есть
организму нужно войти, вы просто ему помогаете. И поэтому там подышали, посмотрели, да, простукали, потом тело опять напряглось, опять это сделали. В какой бы ситуации вы ни были, да, в какую бы ситуацию вы ни попадали, всегда принимайте это за опыт. Потому что если не будет опыта, не будет эволюции. Эволюции сознания, эволюции нашего пребывания здесь, на планете Земля. Поэтому все, что не случается с нами, это всегда к лучшему. И просто не принимайте это как за катастрофу, а примите это как за опыт. Спасибо большое за ваши советы, за вашу такую многостороннюю деятельность, многофункциональную. А вам я говорю до свидания, до следующей встречи. С вами была психотерапевт, волонтер и автор, собственно, стихов Марина Лобанова. И я, автор и ведущая этой телепередачи Татьяна Фрик. До свидания. Всего доброго, друзья.